Всех приветствую на своем канале. Сегодня, как вы видите, пациент у меня во дворе. Загнал я его во двор. И сегодня я буду, друзья мои, разбирать вариатор, так как он у меня зашумел. Не знаю, в чем причина. Возможно, ремень, возможно, еще что-то. В общем, надо разбирать и смотреть, иначе где-нибудь станешь с дороги и баста, короче. Вот, и я думаю, ревизия не помешает ему. Для успокоения души будет только, как говорится, как для тонуса. Ну что же, наверное, приступим. Ну что же, вот разобрал я вариатор. И что могу сказать относительно чистое подкапотное пространство вариатора. И здесь все вроде бы как даже и хорошо. Присутствует незначительная выработка, но извините меня, 2600 километров тоже дают о себе знать. Вот у меня метки стоят, когда я крепил все это дело. Здесь тоже все стоит по меткам, то есть ничего нигде не отвернулось. Давайте-ка ремень сейчас прокатим. Ну, ремень вообще как новый. 600 километров проехал и, как говорится, не жужжу. Так. А посмотрим. Заказывал я его, повторюсь, ай, какой горячий, на Алиэкспресс. Что, вообще нормальный он? Вообще прямо замечательно все. Так, прямо замечательно. Замечательно, замечательно. Так. Ну что, вот, в общем. Ай-яй-яй-яй. Блин, болты забыл какие, куда ставить. Ладно, потом разберусь. Ну что, в общем, все нормально. Вообще. Ай. Че, ремень как новый, в общем, все нормально тут. Ну, что-то шумел. Да, да, кстати говоря, дайте посмотрим, нигде ремень не терет. Да и не терет, даже ремень-то нигде. Следов нету потертостей. На вариаторе обычно вот он сверху терет. Хотя нет, бывает. Вот смотрите, обратите внимание, видите, два таких следа. Бывает иногда, но, видимо, редко. Редко, очень редко. Это хорошо, это меня радует. В общем, ну что, ревизию я провел. Успокоился. Вот. Видите, металл белый. Если металл становится цветной, это значит ждешь сцепления. Вот у меня в этом плане все нормально. Присутствует незначительный люфт, но это все в пределах допуска. Вот так вот, все нормально в этом плане, короче. Вот и все. Душа успокоилась. В общем, подписывайтесь на канал, берегите себя и своих близких. И до скорой встречи на канале. Вот канал. Правда, справедливость.